Здравствуйте, я Сергей Ли, и в этом видео я расскажу вам, почему возникает храп. Во время сна все мы расслабляемся и наши дыхательные пути сужаются, однако храпят не все. Так что же вызывает храп? Давайте разбираться. Первая причина храпа – это чрезмерно узкие и эластичные дыхательные пути. Главное отличие между тем, кто храпит, и тем, кто спит тихо, в том, что у храпунов дыхательные пути намного меньше или уже, даже во время бодрствования. У человека с узкими дыхательными путями ткани, окружающие дыхательную трубку, располагаются близко друг к другу, что усиливает и ускоряет поток в этой сдавленной зоне. Это и вызывает храп. Причин такого сужения или сдавления дыхательных путей может быть много. Это может быть и ожирение, которое мы рассмотрим отдельно, и индивидуальные особенности, которые определены нашими генами. Это могут быть и другие причины, которые еще неизвестны науке. Вторая причина храпа – это слабый тонус мышц, расширяющих верхние дыхательные пути во сне. У храпунов мышцы во время сна расслабляются намного сильнее, чем у тех, кто не храпит. Почему это происходит, не совсем понятно, однако было установлено, что днем у храпящих мышцы горла напряжены намного сильнее, чем у нехрапящих людей. Вероятно, это для того, чтобы держать их узкие дыхательные пути открытыми, чтобы хотя бы днем они не задохнулись. Но когда наступает время сна, переутомившимся мышцам просто необходимо отдохнуть, и они расслабляются. Стенки дыхательных путей от этого становятся дряблыми, возникает храп и остановки дыхания. Третья причина – это жировые отложения, сужающие дыхательные пути. Многие исследования доказывают, что ожирение – один из главных факторов развития храпа. Причем область шеи – это одно из мест, где жировая ткань откладывается в первую очередь. Визуально это проявляется двойным подбородком. Было установлено, что риск храпа и остановок дыхания во сне значительно возрастает у мужчин с окружностью шеи больше 43 см и больше 41 см у женщин. Если первые два фактора, то есть ваши индивидуальные анатомические особенности строения дыхательных путей и степень расслабления мышц во сне вы вряд ли можете изменить, то скинуть вес сугубо ваша прерогатива. Однако, если вы храпите, но лишнего веса у вас нет, тогда этот пункт не для вас. Четвертая причина храпа – это заложенный нос. Несколько исследований установили, что заложенный нос может быть причиной остановок дыхания во сне и храпа. Причем заложенность носа может быть разной природы. Например, при простуде. Каждый из нас сталкивался с этим. Другие страдают от различного рода аллергий, когда слизистая носа отекает от действия пыльцы, пыли или шерсти животных. У некоторых могут быть разрастания слизистой в полости носа в виде полипов или опухолеподобных разрастаний, которые преграждают путь воздуху. Искривленная носовая перегородка также может ограничивать поток воздуха. Независимо от причины, носовая обструкция провоцирует храп. Попытаюсь объяснить, как это происходит. Храп будет возникать в том участке дыхательных путей, где мягкие ткани не имеют каркаса, то есть могут болтаться при условии, что проходящий поток воздуха будет очень быстрым. Для наглядности можно представить флаг. В безветренную погоду он не издает никаких звуков, а вот в сильный ветер флаг будет развиваться достаточно шумно. То же самое происходит с мягкими тканями глотки при усилении потока воздуха. То есть храп зависит от скорости потока воздуха в дыхательных путях, а заложенный нос приводит к ее увеличению. Давайте посмотрим красивое видео, на котором изображен поток воздуха и его скорость в различных участках дыхательных путей. Обратите внимание, что скорость в области глотки достигает 10 метров в секунду или 36 км в час, а при заложенном носе она еще выше. Поэтому нужно обращаться к лор-врачу, задача которого восстановить носовое дыхание. Но и устранение этой причины не дает гарантии избавления от храпа, ведь это лишь одна из возможных причин. Пятая причина – это алкоголь. Выпитые перед сном спиртные напитки будут усугублять храп,
Это возникает из-за того, что алкоголь чрезмерно расслабляет мышцы, которые должны держать дыхательные пути открытыми. К тому же алкоголь подавляет дыхательный центр в мозге, и опьяненный мозг уже не так четко и синхронно руководит дыханием. Так что пить или не пить, решайте сами. Сука, зачем зашел, а? Зараза такая. Я успел. Ой. Еще одна причина храпа – это сон на спине. Когда вы спите на спине, на горизонтальной поверхности, нижняя челюсть вместе с языком и остальными мягкими тканями смещается под силой тяжести. При этом верхние дыхательные пути сдавливаются, из-за чего возникает храп и остановки дыхания во сне. А если у вас еще и большой живот, то это еще сильнее затрудняет дыхание, так как дыхательным мышцам нужно каждый вдох его отодвигать. Многие, кто храпят, знают, что на боку храпа меньше, однако невозможно самостоятельно контролировать положение своего тела, когда ты спишь. Кто-то пытается спать на нескольких подушках, то есть с приподнятой головой, или вообще сидя, однако это не самое лучшее решение. На самом деле, несмотря на то, что в теме храпа многое подробно изучено, у нас, специалистов, еще достаточно много вопросов, которые требуют исследований. Например, есть мнение, что на храп влияют половые гормоны, ведь в молодом и среднем возрасте чаще храпят мужчины, но с возрастом, когда у женщин прекращается выработка эстрогенов, соотношение выравнивается, и женщины храпят почти так же, как и мужчины. Как вы видите, причин храпа много. Более того, они могут сочетаться друг с другом и совсем запутывать картину. Хорошо, если причина вашего храпа очевидна. Например, вы храпите только когда простужены или когда выпили алкоголь. Но нередко причина храпа остается не до конца понятной даже специалисту. На самом деле не всегда нужно проводить кучу исследований в поисках истинной причины. Ведь если причина в ваших генах и особенностях строения глотки, что тогда? А если мозг посылает недостаточно сильный сигнал мышцам, чтобы они расширились и открыли дыхательные пути, вы же не сможете установить новую прошивку в вашем мозгу. К тому же современные методы лечения храпа и апноэ в основном не устраняют истинную причину заболевания. Их задача сделать ваши дыхательные пути шире и не дать им спадаться во время сна. Если эта информация была вам полезна, ставьте лайк. Подписывайтесь на мой канал, и вы узнаете о храпе еще больше.